одно тесто и два блюда. Сегодня вот у нас такая интересная комбинация. Ну и, конечно, делаем сначала тесто. Нам потребуется для теста мука в объеме 300 грамм. Мы сделаем два блюда, одно на пару, а другое жареное в масле. Затем в муку мы добавляем быстродействующие дрожжи 7 грамм и разрыхлитель теста 1 чайную ложку, а также сахар в объеме 30 грамм. Все это мы перемешиваем ложкой. И затем добавляем теплую воду, около 150 мл, не горячую, не холодную, а именно теплую, оптимальную для дрожжей. И сначала все это мы перемешиваем ложкой. Я советую добавлять воду понемногу, не сразу всю заливать, и добавлять по необходимости то воду, то муку при замешивании теста, доводя его до мягкости и однородности. Тесто замешиваем где-то около 10 минут, затем делаем из теста комок и накрываем тесто пищевой пленкой. Мы должны с вами поставить тесто на 1 час в теплое место, чтобы оно выросло. Тесто должно увеличиться в размере как минимум вдвое. Как вы видите, тесто хорошо поднялось. Мы собираем тесто вместе, делаем из него комок и разделяем тесто на 2 части. Одну из них мы используем для блюда на пару, а другую для блюда в масле. Та часть, которая у нас с вами сейчас в данный момент еще находится в пластмассовом корыце, мы ее замешиваем и добавляем черные кунжутные семена в объеме 1 столовой ложки. И прямо-таки вмешиваем семена в тесто. Затем мы добавляем сироп. Я использую сироп агавы. 1-2 столовые ложки, в зависимости от того, насколько сладкое вы хотите, чтобы было это блюдо. Но блюдо это, в принципе, должно быть сладкое. Если нет у вас сиропа, то можете вмешать туда и сахар. И вмешиваем сироп или сахар в тесто. Если будет необходимо, то можно добавить немного муки. Я добавляю горсть муки, потому что тесто получилось за счет добавления сиропа немного жидковатым и липким. И вмешиваем муку в тесто. Это тесто мы будем использовать для приготовления блюда в масле. Мы его пока что оставляем в пластмассовом тазике, накрываем опять пищевой пленкой, сделав из него комок, и отставляем пока что в сторону. И займемся блюдом на пару, наше блюдо номер 1, которое называется цветочные булочки. Или булочка-цветочек, точно трудно сказать, не знаю, как правильно это перевести. Мы немного подзамешиваем еще тесто, вот таким вот образом его растягиваем, отбиваем, растягиваем, опять отбиваем, или можно, в принципе, эту процедуру пропустить и сразу приступить к раскатыванию теста, что мы, собственно говоря, и делаем. Раскатываем тесто в пласт, желательно толщиной в 3 мм, но если будет чуть толще, это не страшно. И затем мы должны по всей поверхности раскатанного теста нанести кунжутное масло. Где-то уйдет примерно 2-3 столовые ложки. Если вы не любите кунжутное масло или его у вас нету, можно использовать обычное растительное масло или даже сливочное масло, но вот в оригинале используется кунжутное масло. И затем немного присыпаем сверху сахаром. Блюдо это не сладкое, это точнее даже не блюдо, а хлеб, может сказать, такая хлебная булочка. И присыпав, мы все это сворачиваем в ролл. Блюдо это само родом из Китая, но очень хорошо прижилось в корейской кулинарии. И теперь мы полученный ролл немного растягиваем и нарезаем его кусками в 3-4 сантиметра. Это если вы хотите получить булочки достаточно маленького размера. Если хотите получить булочки большего размера, то делайте куски больше. Теперь мы растягиваем кусок теста немного в стороны и заворачиваем края в середину и затем переворачиваем на другую сторону.
Затем возьмите азиатскую палочку для еды, надавите ей посередине и выньте ее вот таким вот образом. И все, собственно говоря, мы создали форму будущей хлебной булочки. Давайте посмотрим на это еще раз. У этой булочки, хлебной булочки на пару, существуют и другие более интересные замысловатые формы. Это, можно сказать, самая такая простая, но от этого не менее красивая. А теперь мы должны довести воду до кипения и установить над водой имеющийся у нас пропариватель, какой есть. У меня такая железная установка. Я ее смазываю маслом растительным для того, чтобы булочки не прилипали. И затем закладываю их, но не очень близко друг к другу, так как в процессе пропаривания они увеличатся в размере, а где-то, чтобы между ними было расстояние в палец минимум. И все. Осталось только пропарить. Пропариваем 8-10 минут. И за это время успеем подготовить тесто для витого пончика. Это название второго нашего блюда. Вынимаем тесто из тазика и его немного еще замешиваем. И затем мы должны будем нарезать его на куски. Куски мы нарезаем приблизительно толщиной в палец. Это если мы хотим получить пончики среднего размера. Если же мы хотим сделать их мини-пончиками маленького размера, то каждый полученный кусок разрезаем еще напополам, что я, собственно говоря, и сделала. И пока мы этим занимались, подоспели и наши булочки. Давайте посмотрим на них. Будьте аккуратны, потому что горячий пар будет выходить из-под крышки. И сами булочки будут еще весьма горячими, поэтому воспользуйтесь либо азиатскими палочками, либо еще чем-нибудь, извлекая их из стимера. И вот какая красота у нас получилась. Как я и говорила, эти булочки не хлебные, а булочки на пару, и их можно есть вместо хлеба, что, собственно говоря, гораздо, может быть, даже и полезнее, чем выпекаемый хлеб. И теперь мы приступаем к нашему витому пончику. Мы раскатываем каждый кусок в тонкую полоску, или, как бы более точнее выразиться, колбаску. И затем должны будем вот эту колбаску одной рукой, один край придерживая, а другой край мы должны будем закручивать. Точнее, где-то 2-3 раза будет достаточно. И тогда все это само закрутится в такой вот серпантин. То есть мы раскатали, сначала взяли кусочек, раскатали его в тонкую колбаску, затем придерживаем один конец одной рукой, другой край закручиваем и затем все это поднимаем. И все это само закручивается в такую витую спиральку. Можно немного помочь пальцами докрутить самый кончик. И теперь можно приступать к жарке. Мы нагреваем масло для жарки где-то около пол-литра. Но это зависит от какой емкости вы используете. Проверьте, нагрелось ли масло. Просто опускайте азиатскую палочку. Если пошли пузырики, то тогда можно загружать пончики. Если вы делали их маленькими, как это делаю я, мини-пончиками, то тогда они пожарятся практически моментально. Вы опустили, и буквально вот даже не пройдет минута, одна сторона уже позолотится, и как только она позолотилась, вы переворачиваете на другую сторону. И затем, когда вторая сторона тоже достигла золотисто-коричневого цвета, вы их вынимаете, кладете, например, на железное сито, чтобы стекли излишки масла. И желательно сразу сверху их посыпать, например, либо сахаром и пудрой корицы. Можно и тем, и другим. Давайте посмотрим на этот процесс еще раз.
И вот мы и получили два совершенно разных блюда из одного и того же теста. Одно мы приготовили на пару, что совершенно абсолютно является здоровым питанием, а другое уже такое серьезное блюдо для желудка в масле, то есть на каждого совершенно абсолютно любителя. Вот эти хлебные булочки, которые родом из Китая, их можно, в принципе, использовать вот реально как хлеб. То есть вы можете их есть совершенно абсолютно любимыми блюдами, мясными и супами и так далее. Что, кстати, делают в Китае, где он заменяет рис. А витой пончик, это, конечно же, у нас сладкий перекус. Можно и детям, и самим очень вкусно есть их с молоком. Родом они из Кореи. Вот такие вот два интересных блюда из одного теста, из разных стран, но любимые в обоих странах. Так что лайкайте, подписывайтесь и приятного вам аппетита!